Во время Великой Отечественной войны в рядах советской армии и среди партизан сражалось немало героических и выдающихся людей. Одна из них – Варвара Петровна Вырвич. Она считается одной из самых успешных диверсанток той войны. Ее все знали под прозвищем «Бандит Катя». В годы фашистской оккупации она действовала в окрестностях города Добруша, Гомельской области. За ее поимку предлагали 3000 марок, 5 пудов соли и участок в 25 гектаров. Варвара родилась в белорусском городке Речица в 1922 году. Ее отец был директором спичечной фабрики в Пинске. До войны она поступила в Политехнический институт в Одессе и собиралась стать инженером. Когда началась война, она оканчивала 2-й курс. На фронт Вырвич ушла служить добровольцем. В санитарном эшелоне она работала медсестрой, но вскоре тяжело заболела. Ее сняли с поезда, оставив на станции Каган. Выздоровев, Варвара поступила в школу разведчиков в Бухаре. Здесь она освоила подрывное и минное дело. Научилась стрелять из пулеметов и автоматического оружия. Узнала основы профессии радистки. В 1943 году Варвару забросили на территорию Ветковского и Добрушевского районов в тыл к немцам. Ее позывной был Катя. Катя примкнула к партизанам. Создала диверсионный отряд, состоявший из комсомольцев. Они орудовали в районе железной дороги Брянск-Гомель. Их база находилась примерно в 100 километрах от железнодорожного полотна. Один из партизан предложил назвать отряд в честь Буденного, так как его диверсии должны быть стремительными, как казачья атака и удар кавалерийской саблей. Передвигались члены отряда на лошадях, отбитых у немцев. Действовали по одному сценарию. Выйдя из леса, совершали диверсию, а затем скрывались в чаще. Первая успешная атака была проведена в районе станции Закопытье. Партизан Илья Резников привез бомбу в телеге. Он заминировал железнодорожные пути, пустив под откос целый состав. Варвару Вырвич называли смелой и отчаянной девушкой. При этом ей было присуще хладнокровие, что не позволяло совершать фатальных ошибок. В родном Пинске она обнаружила повешенными своих родителей, поэтому против немцев сражалась с особой ожесточенностью. У Вари были связные в каждом населенном пункте района. Она стала организатором многочисленных операций по подрыву эшелонов, доставке продуктов питания и взрывчатки партизанам. В ее отряд входило до 150 человек. Всего им удалось пустить под откос 27 эшелонов, устроить 85 взрывов на железной дороге, распространить огромное количество листовок. Одна из самых успешных операций – уничтожение склада с боеприпасами в Новобелице. Подробно о подвигах Варвары известно благодаря статье «Неуловимые мстители», которая была опубликована в журнале «Смена» в декабре 1943 года. В ней подробно описывались методы работы диверсионного отряда. В частности, одна из диверсий, совершенных на железной дороге Гомель-Брянск. В тот раз бомба сразу почему-то не взорвалась. Тогда Варвара с товарищем пробрались к железнодорожному полотну, чтобы заложить еще одну мину. Но и второй поезд проехал невредимым. Раздосованная неудачей Катя установила 3-ю мину, привязав для надежности шнур к взрывателю. На этот раз все прошло успешно. На взрывы на железной дороге немцы ответили усиленной охраной, поэтому отряд пришлось увести вглубь леса. Сама Варвара все время мечтала о создании крупной комсомольской организации, которая была бы в состоянии наносить мощные удары по противнику. Такой отряд в результате был создан. В него входила молодежь из ближлежащих сел и городков, а численность доходила до 140 человек. Бойцы сражались на лошадях, которых отбивали у немцев и полицаев. Говорили, что они появлялись у железной дороги будто привидения. Тайно приближались к полотну, незаметно оставляли замаскированные мины, а затем бесследно исчезали. Кате было комфортно действовать в Добрушском районе. Повсюду были маленькие деревеньки, большую часть территории занимала непроходимая лесная чаща. Однако время от времени полицаи обрушивались на партизан из ее отряда.
буденновцы выслеживали изменников, подкарауливая их в глуши, захватывали и беспощадно расстреливали. Вскоре полицаев в районе практически не осталось, все боялись мести диверсантов. В свой отряд Катя подбирала исключительно решительных, смелых и энергичных людей. Таких повсюду находилось немало. Одним из ее помощников вскоре стал застенчивый и стеснительный парень Федя Кухарев. Он пришел в отряд партизан, заявив, что ему несподручно заниматься диверсиями одному, поэтому попросился к ним, его сразу приняли. Оказывается, Федя был одним из представителей уже зарождавшейся в то время в Добруше подпольной комсомольской организации. Федора сделали командиром диверсионной группы, который отвечал за взрывы на железной дороге на участке от Закопытья до Добруша и от Насовичей до Кореневки. Если партизаны входили в какую-нибудь деревню, то сразу подрывали рельсы, а затем отправлялись дальше. Когда у одного из членов отряда Ивана Панкова в Добруше убили отца, все комсомольцы сообща решили за него отомстить. Подпольщики из Шунцев и Левков с 16-летней Наташей Малышевой взорвали дом, в котором жили начальник полиции и бургомистр. Правда, обоим повезло, по счастливой случайности они остались в живых. Тогда Панков выследил руководителя местной полиции, захватил его, вывез за город и расстрелял. Про Варвару все говорили, что она была одной из главных вдохновительниц местной молодежи. У подпольщиков и партизан не было ни одного провала. В народе их прозвали неуловимыми мстителями. За все время, которое они осуществляли диверсии, отряд Кати потерял только 4 товарищей, которые были убиты в открытом бою. После того, как советские войска освободили Гомельскую область, 150 комсомольцев из 15 организаций, которые были созданы Варварой, покинули подполье. Сама Варвара возглавила райком комсомола Добружского района. Когда окончилась Великая Отечественная война, Вырвич стала руководителем Добружского комитета комсомола. Она получила высшее образование, окончив Белорусский государственный университет. На протяжении многих лет работала в управлении предприятия «Речица-нефть», занимавшегося добычей газа и нефти. Со временем она вышла замуж, взяв фамилию супруга Панькова. Была награждена орденами Отечественной войны 2-й степени и Красного Знамени, а также медалью «Партизан Отечественной войны». Варвара Петровна стала одной из самых известных женщин-героев, участвовавших в Великой Отечественной войне. Считается, что ее деятельность сыграла немаловажную роль в итоговой победе. На данный момент ей 99 лет. На этом у меня все. Если видео было вам интересно, ставьте лайки и не забывайте подписаться и нажать на колокольчик, чтобы получать уведомления о новых интересных фильмах на канале «Однажды на Земле». До новых встреч!